Приветствую вас на канале Голос Анха. И в сегодняшнем видео я расскажу о том, как оставить все проблемы и беды в прошлом перед новым 2025 годом. Новый год — это не просто смена цифр на календаре, это мощный психологический триггер, запускающий в нас желание перемен. Мы воспринимаем его как символ новой главы в жизни, возможность стереть с чистого листа все неудачи и несовершенства прошлого года. Это время, когда мы стремимся к очищению сознания, избавлению от токсичных привычек, негативных убеждений и обременительных отношений, которые тянут нас назад. Но простого желания недостаточно. Перезагрузка требует осознанного и структурированного подхода, требующего не только желания, но и целенаправленных действий. Эксперты, включая психологов и специалистов по личностному росту, согласны, что эффективное очищение перед Новым годом включает несколько ключевых этапов. Прежде всего необходимо осознать и зафиксировать те аспекты жизни, которые вызывают дискомфорт и препятствуют достижению ваших целей. Это может быть что угодно: токсичные отношения, как романтические, так и дружеские, вредные привычки, курение, злоупотребление алкоголем, переедание и прокрастинация, негативные мысли-паттерны, самокритика, пессимизм, жертвенность, неэффективные стратегии поведения, избегание проблем, откладывание дел на потом, а также неудовлетворенность своей профессиональной жизнью или личными достижениями. Для структуризации этого процесса полезно вести дневник очищения. Записывайте все, что вас беспокоит, конкретизируя проблемы. Например, вместо расплывчатого «плохие отношения с коллегами» запишите конкретные ситуации, вызывающие негативные эмоции, и проанализируйте вашу роль в этих ситуациях. Это поможет выявить корень проблемы и найти более эффективные способы решения. После того, как вы составили список, необходимо разработать план действий. Для каждой проблемы продумайте конкретные шаги, которые помогут избавиться от нее. Например, если вас беспокоит прокрастинация, разработайте систему постановки целей. Используйте техники тайм-менеджмента. Найдите человека, который будет контролировать ваши действия, и вознаграждайте себя за выполнение задач. Если проблема связана с токсичными отношениями, подумайте, как установить границы в общении, снизить уровень контакта или полностью разорвать отношения, если это необходимо. В случае с негативными мыслительными паттернами помогут техники когнитивной реструктуризации, медитация и работа с психологом. Важно помнить, что избавление от вредных привычек и негативных убеждений – это длительный процесс, требующий терпения и усилий. Не надо ожидать мгновенных результатов. Отмечайте даже маленькие успехи. Поощряйте себя и не сдавайтесь, если вы иногда срываетесь. Новый год – это начало пути, а не окончательный результат. Также важно сосредоточиться не только на том, от чего вы хотите избавиться, но и на том, что вы хотите приобрести. Поставьте перед собой конкретные цели на следующий год, разработайте план их достижения и начните действовать. Это поможет вам сосредоточиться на позитиве и двигаться вперед с новой энергией. Включайте в свои планы не только крупные цели, но и мелкие, повседневные действия, которые приблизят вас к желаемому. Например, если вы хотите больше читать, назначьте себе время для чтения каждый день, пусть даже это будет всего 15 минут. Помните, что поддержка друзей, семьи или специалиста может оказаться очень важной в процессе изменений. Не стесняйтесь просить о помощи, если вам это необходимо. И, конечно, не забудьте поощрять себя за достижения и не судите себя слишком строго за ошибки. Новый год – это время надежды и новых начал. Используйте его по максимуму. Помните, что путь к лучшей версии себя начинается с маленьких шагов, сделанных с осознанием и уверенностью в себе. А на сегодня это все, и помните. Новый год – это не просто смена календарной даты, это символическое начало нового жизненного цикла. Чтобы встретить его с легкостью и оптимизмом, необходимо провести своеобразную генеральную уборку не только в доме, но и в собственной душе. Оставлять за плечами груз прошлого – это не просто метафора, это важная психологическая практика, способствующая личностному росту и благополучию. С наступающим вас Новым годом!
и до скорых встреч!